Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, совершал ежедневные молитвы без исключения, публично, с джамаатом, каждый день. 5 раз в день. Каждый месяц 150 молитв. За 1 год 1800 намазов. За 10 лет посланник, саллаллаху алейхи вассалям, молился 18 тысяч раз. С джамаатом, публично. Так может ли тут быть какой-то вопрос о намазе? Неужели кто-то может сказать, что имам Абу Ханифа не знал этого? В любом случае, имам Абу Ханифа, рахимахуллах, есть хадис о Раф аль-Ядай, например, и многие говорят, что Абу Ханифа, возможно, не знал этот хадис. Этот хадис приводится в Сахихе Бухари, передан Абдулла ибн Умаром, да будет доволен им Аллах. Абдулла ибн Умар, да будет доволен им Аллах. Как вы думаете, он совершал молитву? Он знал, как молиться? Вот сообщали о времени начала намаза, они молились. Один из его самых выдающихся учеников был его собственный сын Салим бин Абдулла. Салим бин Абдулла, и другой был Нафи. Он был его учеником. И имам Абу Ханифа, рахимахуллах, из всех других табиинов, значительное время провел в компании Нафи, рахимахуллах, а он был учеником Абдулла ибн Умара. И Абдулла ибн Умар, да будет доволен им Аллах, один из главных передатчиков Раф аль-Ядайн. Так что это совершенно невозможно, чтобы имам Абу Ханифа, рахимахуллах, посещал ученика Абдулла ибн Умара, да будет доволен им Аллах, и ни разу не смог увидеть, как тот совершал молитву. Сколько люди читают книги по хадисам, где находят хадис, а потом, например, говорят: смотри, а вот имам Абу Ханифа говорит иначе. В хадисе так, а у имама нет. Значит, имам Абу Ханифа не прислушивался к хадисам. Значит, имам Абу Ханифа не прислушивался к хадисам и не знал об этом хадисе. Часто дело не просто в том, что нужно смотреть, о чем говорит хадис, но важнее всего понять, что посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, имел в виду. Во время Худайбийского договора, вы знаете об этом, когда посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, приехал для совершения умры, он увидел во сне и прибыл на умру, но мекканцы не позволили посланнику войти в Мекку. Тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, прибыл в Худайбию, где состоялись продолжительные переговоры, которые в конце концов завершились заключением договора, и где было подписано соглашение. Условия были подписаны. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, продиктовал условия, и по его поручению их записывал Али. Итак, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, начал диктовать, и он сказал: это соглашение между Мухаммадом, посланником Аллаха. Представитель курайшитов возразил: нет, не пиши посланник Аллаха, в этом есть сомнение, с этим проблемы. Мы не принимаем тебя как посланника Аллаха. Если бы мы тебя приняли как посланника Аллаха, то не было бы проблем. Тогда посланник Аллаха сказал Али: Али, сотри, вычеркни. Посланник Аллаха сказал Али прямо вычеркнуть то, что он посланник Аллаха. Али ответил: «Валлахи ла амхаха». Клянусь Аллахом, я не зачеркну это. Посланник Аллаха говорит ему прямо, что нужно вычеркнуть. А Али ему отвечает: «Валлахи, я клянусь Аллахом, я не вычеркну это». Люди, которые скоры на критику Абу Ханифа, рахимахуллах, или другого имама, говорят: посмотрите, пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал так, а Абу Ханифа говорит иначе. Так какова будет их фетва в отношении Али? Посланник Аллаха говорит ему прямо, что нужно вычеркнуть, а тот отвечает: клянусь Аллахом, я не вычеркну. Почему Али это сделал? Из-за неповиновения посланнику Аллаха или из-за любви к нему? Он понял, что посланник хотел на самом деле. Он попросил разрешения, но это же явное, прямое отрицание слов посланника Аллаха. Я уже приводил в пример иной случай, когда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, отправил людей на племя Бану Курайза, и он сказал: никто не должен совершать аср намаза, пока не достигнет Бану Курайза. А сахабы, хадис говорит: не молитесь, пока не достигнете Бану Курайза. Но сахабы молились. Почему? Потому что они осознавали, что имел в виду посланник Аллаха, что они или оставят молитву, или опоздают с ней. Так что тут была причина. Они смотрели на то, что именно подразумевал пророк. Есть много сборников, в которых приводится этот хадис. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: в белых одеяниях. Посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал: в белых одеяниях. Вы носите белое? Почему не носите? Допустим, кто-то скажет: брат, посланник Аллаха, алейхиссалату вассалям, сказал носить белое. Почему носишь черное? Брат, ты не подчиняешься посланнику Аллаха. Не будь против его приказов.
Посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, велел носить белое, а ты носишь черное. Говорит ли кто-то по этому поводу? Брат, ты не подчиняешься посланнику Аллаха. Говорит ли кто-то так? Нет. Почему? Потому что это рекомендация. А когда нечто рекомендованное, то есть предпочтительно, то к иному имеется толерантное отношение. Но посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, сказал: носите белое. Простой человек не поймет, о чем это. Муджтахид же дает тут общие, всеобъемлющие выводы. Есть другой хадис о пророке, саллаллаху алейхи вассалям. Имам Бухари приводит также его в своем сахихе. Никто из вас не должен желать смерти. Потому что если вы хороший человек, то каждый день вы увеличиваете свое благочестие, благие дела. Но даже если вы грешник, то у вас есть хороший шанс покаяться. Если же вы умрете, то теряете этот шанс. Так что не желайте смерти. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, что если нужно молиться, то делайте дуа. «О Аллах, сохрани мне жизнь до тех пор, пока для меня лучше жить. Когда же для меня лучше смерть, забери меня». Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, велел нам не желать смерти во времена лишений. Имам Бухари приводит этот хадис, значит, он знал его. Но сам имам Бухари молил о смерти. В поздние годы своей жизни, как написано в его биографии, которую составил один из его учеников, имам Бухари, рахимахуллах, говорил: «О Аллах, мне стало сложно, так забери меня». Имам Бухари знал этот хадис, он сам его привел в своем сборнике, но он молил о смерти. Так как много людей скажут после этого: «О, не слушайте имама Бухари, он был против хадиса». Он же понимал, что значит этот хадис. Хадис говорит: не желай смерти, не проси о смерти из-за сложностей. Вот о чем он говорит. Но имам Бухари понимал это как запрет желания смерти из-за сложностей этой дуньи. Его же сложности касались его религии. Ему было трудно жить, его религия была в опасности. Так что он принял это как допустимое и молил о смерти. Так что многое нужно понимать правильно в хадисах. Так вот, муджтахиды что делают? Они делают выводы из всего вместе взятого, изо всех хадисов, и представляют нам ислам в практической, шаг за шагом, пошаговой методологии. Так делает это религию легче для уммы или вводит умму в заблуждение? Имам Абу Ханифа, рахимахуллах, как и имам Джалалуддин ас-Суюти, рахимахуллах, был первым в этой умме, кто описал религию в совокупности. Мы братья. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: это умма, одно тело. Он сказал: да благословит его Аллах и приветствует, это умма. Смотрите. Посмотрите на аналогию, которую посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, дал нам. Он сказал: это умма, одно тело. Если одной части тела больно, кто чувствует это? Все тело чувствует это. Тот брат, который травится кокаином на улицах, и мы видим его в таком виде весь день. Но он мой брат. И он часть этого тела. И когда ему больно, мне больно. Это сестра, которая не носит хиджаб, и у нее 3-4 парня. Мы все здесь можем позорить ее и говорить: да-да, вот она какая, посмотрите. Потому что она из той части страны, потому что она отсюда или оттуда, а ее родители такие, а она... Мы можем говорить так весь день.